Всем привет, с вами Игорь, и сегодня я покажу, как взломать русскую рыбалку. Взломать я буду через Cheat Engine. Я буду все объяснять в процессе. Заходим в русскую рыбалку. Пока у нас грузится русская рыбалка, мы зайдем в Cheat Engine. Cheat Engine я буду взломать через Cheat Engine 6.2, самая новая версия. Но я не знаю, может уже другие вышли, но мне больше удовлетворяет Cheat Engine 6.2. Ладно. Сейчас загрузится у нас русская рыбалка, и мы будем взламывать. Она грузится. Все по-честному, я вам все покажу. Все загрузилось. Давай, грузись. Cheat Engine. Пока мы его в уголок так приберем. Вот, загрузилась одиночная игра. Ну, смотрите, есть 3. Алексей, Женя и Игорь. Моя Игорь, как меня зовут Игорь. Но там уже все взломано, так что я создаю новый профиль при вас. Новый профиль, называю его, например... взлом. Простите. Взлом. Взлом. Начинаем игру. Так, все, мы начали игру. На базу. Заходим в магазин. Например, эксклюзивное удилище. Смотрим. Самое дорогое удилище стоит 25 миллионов 560 тысяч. Для него нужен 45 разряд. 45 разряд ловит на 850 килограмм. Значит, включаем Cheat Engine, нажимаем это окошко. Находим русскую рыбалку, включаем, нажимаем Open и все. Переключаем на 8 байт. Не на 4 байта, а на 8. Все. Пишем, сколько стоит удочка. Она у нас стоит 25 миллионов 560 тысяч. 25 00 560. Пишем. Все. Ищем. Ой, ошибочка вышла, подождите. Вот, ищем. У нас нашло одну. Меняем на, например, на... Вот, мы нашли, нажимаем на это 2 раза. Мы нашли. Меняем на, например, на 0. Нажимаем ОК. Купить снасти. Видите, эксклюзивное удилище у нас поменялось не на 25 миллионов 560 тысяч, а на 0 рублей. Теперь нам нужна проблема с 45 разрядом. Мы не можем купить, потому что 45 разряд нужен. Решаем эту проблему. Engine. Включаем на 4 байт. Не на 8, а на 4. И пишем 45. 45. Все. Free scan.
Все, у нас нашло 3149 ответов. Вот он. Значит, смотрим номер, например, мы когда дошли, у нас 0, 2, 0, 2, 8, 3, есть 750. Ищем такой номер. 0, 2, 8, 8, 3, 8, 3, 8, 3, Е. Вот. Меняем тоже на 0. На 0. Окей. Поменяли на 0. Смотрим. Все, мы можем купить, все, у нас разряд нулевой нужен, мы можем купить эту удочку за 0 рублей, которая стоила 25 миллионов. Но мы можем стать умными и сделать вот так. Удочка стоила 0 рублей, а мы можем сделать себе в пользу. Смотрите, у нас 500 рублей. 500, не больше, 500. Мы просто ставим минус вместо нуля и любые числа. Там, например, 9, 9, 9. Так, столько девяток нельзя, очень много. Теперь минус 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Окей. Замораживаем. Закупить снасти, эксклюзивные удилища. И мы покупаем, сколько хотим, покупаем. Они стоят минусы. И смотрите теперь, сколько у нас денег. Я думаю, это достаточная сумма, чтобы разбогатеть. Давайте проверим, работает ли она. Барахолка. Например, вот это. Купить. Мы купили подержанный товар. Да, мы его купили, ура. Бар. Работает. Сколько хочешь. Да уж, этот взлом работает. Всем спасибо за просмотр. С вами был Игорь. Подписывайтесь на мой канал. Я вам сразу говорю, пользуйтесь ChatEngine. Это очень хорошая программа. Русскую рыбалку легко взломать. Подписывайтесь.